Обязательно нужны ходовые испытания. Поэтому давайте поедем, покатаемся, да и вообще прокатимся, посмотрим, как она едет. И очень даже любопытно, насколько их хватит. В общем, погнали. Ну что, поехали. Посмотрим, как она будет работать в действии, все это дело. Он только выехал, уже, хотел сказать, застрял, но нет. Ну, что можно сказать здесь в самом начале движения? Все в порядке. Все хорошо, машина едет, моторчик работает тихо, прям даже так очень тихо, аж настораживает.